или фотографируют сами машину. Просто там и можешь показать, я им открываю, они дивлятся там состояние салона, все и, таки о, -о, о, вау, классно. Это ж... я не знаю, как оно называется, но это вот оно, вот, наслаждение просто внутри, наслаждение виду виденного, как это называется? Ну, эстетика просто. Просто эс... вид эстетики. Расскажи еще историю про этих, блядь, таджиков, которые эти там постоянно рассказывают, что у меня такая же, блядь. Не, не, это я тебе легко расскажу эту историю. Мы вот сколько едем, постоянно попадаются какие-то ну, парни, таксисты из Таджикистана или из Пакистана. Я хуй пойму, видки, они уже сто раз сказал, но я забываю. И каждый из них все время кажет: у мой президент такой машина, у мой президент. Я говорю, какие твой президент Таджикистана ездит на такой машине точь в точь такой же диск такой же цвет такой же окно такой же точь в точь и короче президент таджикистана по их мнению ездит на такие же машине Но там быстрее всего конечно или броня или 600 хотя бы я хуй знаю, может у них просто телек заглючил на одном кадре, знаешь, которому уже лет 10, блядь. Не а не вообще, кто блядь. на таких тачках катался? Ну, типа, насколько это, знаешь, премиальный автомобиль был в свое время. Да мы все это знаем, есть куча фильмов, доказательств, и в принципе очень интересные истории. Как называется? А, биографии людей. Михайло Коло. Знаешь, что такие Михайло Коло? Нет, но очень интересно. Это Михаил Круг, понял? Это его реальная фамилия? Михайло Коло? Ну? Ну нет, это Михаил Круг по-украински. А, ёбаный народ. Михайло Коло. Михайло Коло. Они же будут хуесосить, понял, что Шансон играет. А мы по українськи говоримо. Ну понял. Михайло Кова їздив на такій машине. Эмінем їздив на такій. Кстати, у Эмінема був точно такий же s 500 Grand Edition, який йшов тільки на американський рынок, який